Представьте себе идеальный камин. Ослепительное пламя с четко очерченными контурами, широкий, обрамленный кирпичной кладкой. Вы только что представили себе несравненный камин Revolution от Dimplex. Revolution меняет представление о современном камине, представляя вашему вниманию идеальный электрический камин, удовлетворяющий любые индивидуальные запросы и простой в обращении. Камин Dimplex Revolution легко устанавливать в любом удобном для вас месте. Камин работает от электричества и не требует вентиляции и соблюдения строгих монтажных расстояний, в отличие от монтажа традиционных каминов. Поэтому установить камин можно в любом месте. Также вы можете круглый год наслаждаться видом пламени без обогрева, частично или полностью отключая нагреватель. Регулируйте уровень света и яркости пламени, используя сенсорную панель или пульт дистанционного управления. Отсутствие вентиляции и дымохода делает камины серии Revolution невероятно энергоэффективными. При использовании эффекта пламени без обогрева уровень энергопотребления Revolution понижается до 40 Вт, что сравнимо с работой бытовой осветительной лампочки. Реалистичный вид настоящего камина сохраняется и днем, и ночью, независимо от того, включен он или нет. Пора освежить взгляд на электрические камины. С Revolution вы легко ощутите разницу.